это комфортабельный дом на 3 спальни. Не было у нас всего 2 дня, за 2 дня столько произошло. Юрий, как вы можете это прокомментировать? Работают только профессионалы. 3 бурундука. Вот этот вот дом. Фундаменты подовники, что-то вообще нереальное. Входная группа и вот такой высокий подъем, террасы. Здесь будут такие сетки, лежаки. Такой каскадный участок. Каскадное строение домов, поэтому у каждого будет свой уголочек. Добро пожаловать на базу «Лесная точка».